Здравствуйте, ребятки! Вот хотела с вами поделиться рецептом от кашля. Очень хороший. Смотрите. Вот называется в народе хреновуха. Вот я терла хрен. Свежий брала. Только выкопали. На базаре, правда, покупала. Натерла. И залила крепким таким, хорошим самогоном. Простояла она у меня, эта настойка, где-то месяца 3, как не больше. А может даже больше. Хорошо настоялась. И вот я ее сегодня процедила. Первая процедила, вот она чуть-чуть мутноватая такая получилась, крепенькая. А вот сегодня еще долила. Вот сколько мне получилось. Ребята, очень хорошо от бронхита и от кашля. Очень хорошо. По столовой ложке 3 раза на день. Можете даже больше. Это натуральный продукт. Конечно, его так вот садиться и пить, как мы водочку раз пьем, закусочки. Это не надо. Но хрен очень хорошо прогревает бронхи, легкие. И, помогает. Вот сок редьки очень хорошо помогает. Я делаю дырочку так в редьке, туда медика. И настаивается 2-3 дня. Потом пускает сок. Тоже хорошо от кашля. Редька с медом можно детям давать. Это, конечно, детям нельзя давать. А взрослым по столовой ложке 3 раза на день. Замечательно. Надо лечиться. Вы знаете, другой раз так болячка схватит, что и не помогает это ничего. Но я вам скажу, таблетки есть таблетки, а если небольшой кашель, который мучает и не хочется пить таблетки, хреновуха, как говорят в народе, спасает, помогает. Да и очень хорошо от суставов, и для укрепления организма, и для иммунитета. Ребятки, делайте, не ленитесь. Это натурал продукт. И мы будем употреблять, лечиться. Вот я вам показала видео, как настоять хрен. Можно на водке, можно на спирту. Смотрите, как это. Как вам удобно, что у вас есть. Вот бывает, просто нету ни самогона, ни водки. Есть какой-то спирт, есть какая-то водочка. Или пошли в магазин, самогона нет, купили водочку. Но сейчас такая водочка, что, я не знаю, не буду ничего говорить. Желательно лучше самогон или такой спирт, который вы уже знаете, что он хороший и качественный. Вот я сейчас, видите, чуть-чуть простыла. Выпила вот это, просто добавила в эту бутылку. Хреновуха моя. И пью. Ой, прогревает так отлично. Я хоть начала откашливаться, а то даже не могла и таблетки пила, что я только не пила. Сейчас хоть и начала отхаркиваться. Так что, пожалуйста, если вам подходит, или вы не знаете, как делать, просто натираю хрен. И так, побольше хрена, видите? Там некоторые рецепты дают. Я почти все делаю на глаз. И делаю такое крепенькое все. Вот видите, только слила. Вот такой хренчик у меня. Жалко выкидывать, но уже мне просто нет больше самогона. Я еще залила. Можно залить и смазывать ноги, грудь, там, спинку, ножки, если там у ребенка какая-то легкая форма простуды. Я не хочу никому говорить, что не надо лечиться, не надо идти к врачу. Надо идти к врачу, надо не запускать болезнь. Но прогреть ножки там или спинку протереть, тем более с хреном, я считаю, что неплохо. Только вначале на себе нужно испробовать, а потом уже на ребенке. Потому что я считаю, что ребенок это святое. И для прогрева ножек нужно на себе испробовать. Лучше, конечно, не сильно крепкий, если для ребенка нужно чуть-чуть это разбавить. Носочки одели простенькие,
ХБшные, а потом можно и шерстяной носок одеть и прогреть хорошо ноги. Даже можно и нам, взрослым, это отлично, отлично. Ну все, если еще какие-нибудь сделаю наливочки, настоечки лечебные, я вам сниму и покажу. До новых встреч. Ребята, подписывайтесь и стучите на колокольчик. До новых встреч. До свидания. Будьте здоровы.